Город Костерево, Петушинский район. Население 8 тысяч человек. Дефицитный бюджет города не дотягивает и до 40 миллионов. В общем, обычный российский городок. Местный житель Алексей Долженко обратился к нам в редакцию с просьбой придать огласке его конфликт с главой города. Из видеозаписи мы узнали, что у местных властей весьма своеобразный стиль общения с населением. Там есть выход. Делайте общий коридор и пусть выход там. Делайте. Изменяйте проект. Вот и все. Ваша работа на этом закончилась. Понятно? Убирай, тебе сказала. Вот за эти действия я в прокуратуру на вас обязательно теперь подам. А это уже доказательство. В кадре глава города Людмила Жильцова. Видеокамера в руках у Алексея Долженко. Возможно, кого-то эта видеозапись удивит, но должны сказать, что пренебрежительное отношение чиновников к населению, далекому от рычагов власти, почему-то давно стало нормой в области и по стране. Конечно, с кулаками на общественность бросаются далеко не все. Из-за чего весь сыр-бор. Собственников дома номер 25 по улице Школьная собрали в здании городадминистрации, чтобы решить вопрос переустройства нежилых помещений в общедолевом имуществе. Ситуация бытовая. Нижний этаж дома номер 25 был выставлен на продажу 19 июня текущего года, но торги не состоялись в связи с отсутствием допущенных участников. На конкурс просто никто не заявился. Когда-то в здании находился аптека, теперь этаж отдан частным предпринимателям. Так получилось, что новые арендаторы муниципальной собственности соседствуют на одной территории, и одному из них нужен свой подъезд. Конфликт получается в том, что один собственник имеет выход из нежилого помещения, а второй, получается, нет. И вот второй собственник, насколько мне просто известно, пытается сделать выход из этого нежилого помещения рядом с этими входами в жилые помещения, с подъездами. Большинство жителей против этого подъезда, и чтобы решить вопрос, власти организовали в администрации города собрание, но не позаботились о кворуме. Единственным органом самоуправления в этом доме является общее собрание жильцов, собственников жилых помещений. И только с помощью их согласия или каких-нибудь обоюдно совместных решений можно проводить какие-то действия с этим имуществом. Появление видеокамеры возмутило чиновников и, в общем-то, подтвердило эффективность собрания. Оно было сорвано. Им главное просто формально, документально закрепить тот факт, что общее собрание жителей было. А кто на нем присутствует, какое количество, есть ли кворум на нем для принятия каких-то решений, это не имеет значения. Долженко писал в прокуратуру, добиваясь правовой оценки действий главы Жильцовой, но правоохранители никаких нарушений не заметили. Мы отправились в городадминистрацию узнать, будут прорубать подъезд или нет, и почему появление видеокамеры вызвало такую агрессию. Но главы города на месте не оказалось. Нам пояснили, что она в Петушках. Правда, служебная «Волга» стоит у здания, и личный автомобиль Людмилы Жильцовой тоже. На чем уехала глава – загадка. А может и вовсе не уехала, на видеокамеры в Костерево у чиновников просто какая-то аллергия. Смысл этой истории выходит далеко за рамки городка. Фиктивность общественных слушаний и собраний давно стала нормой. Эти мероприятия, вопреки смыслу, заложенному в законе, проводятся не для того, чтобы выяснить мнение народа, а просто для галочки. Подобным образом провели слушания по поводу сквера села Новое Суздальского района, и местным жителям пришлось чуть ли не ложиться под строительную технику, чтобы спасти зеленый уголок. В том же духе состоялись слушания в селе Панфилово Муромского района, и участок земли, предназначенный под новое кладбище, отдали под коттеджную застройку. Так кто же у нас раскачивает лодку стабильности?